Здравствуйте, меня зовут Маргарита Клепцова, я занимаюсь дровяными печами и каминами. Вчера, 6 марта, у нас был открытый урок на обучающих курсах в студии ландшафтного дизайна Landis на тему «Живой огонь, камины и печи». И по результатам этого урока я делаю сейчас серию коротеньких видео, обрисовывая все темы, которые мы вчера затрагивали, поскольку они показались интересными и мне, и всем, кто присутствовал на уроке. И я решила, что поделюсь ими с вами. В первом видео у нас шла речь о задачах, которые можно ставить своему камину или печи, или садовому очагу, или банным печам перед тем, как планировать их приобретение. И я говорила о том, что необходимо приобретенными каминами и печами пользоваться, иначе вложение денег в это оборудование просто не имеет смысла. Достаточно большие суммы туда вкладываются, и если оно потом стоит в углу и им никто не пользуется, либо оно не соответствует вашим ожиданиям, то, согласитесь, по меньшей мере, не очень приятное вложение денег. Поэтому камином нужно пользоваться. И когда я сейчас все это вам рассказываю по вчерашнему уроку, я исхожу именно из того, что вы планируете пользоваться камином, а не просто поставить его в углу. В этом видео я хочу поговорить о проблемах, которые бывают у нас с дровяным оборудованием и с оборудованием, вообще несущим живой огонь. Итак, опять же, камин и печь-камин. Какие проблемы здесь могут быть? Когда у нас гуляет давление на улице, у нас климат неустойчивый в средней полосе, да и вообще на большей части территории России, у нас может быть задымление комнаты и выбросы сажи перед тем, как мы начинаем растапливать камин, то есть дым идет в комнату. Это от того, что, во-первых, это может быть конструктив самой топки или печи, и, во-вторых, пока у нас дымоход не прогрет, у нас нет тяги. Пока дымоход прогревается и налаживается тяга, то происходят вот такие вот вещи, как задымление и выбросы всяких разных некрасивых гадостей в комнату. И потом мы бегаем, вытираем мебель, дышим всем этим, и не есть хорошо. И, кстати, для кожи плохо, когда мы дышим вот такими вот дымными продуктами, и когда они вообще попадают на кожу лица. Затем грязное стекло. Самая распространенная проблема каминов и печей. Стекло все в саже, его перед тем, как растапливаем камин, мы это стекло трем, все черные, перепачкали все, что только можно. Камин растопили, дрова у нас загорелись, через 10 минут стекло снова черное. И получается, что у нас комната замечательная, в дом мы вложили очень много усилий, ремонт сделали прекрасный, мебель суперская, все здорово, камин в углу стоит, как грязное черное пятно. Ничего хорошего в этом нет. Поэтому учитывайте, что проблема грязных стекол, она присуща каминам и печам. Если для вас это важно, если вы не хотите, чтобы у вас было такое грязное пятно в комнате, значит, выбирайте те камины, в которых стекла будут чистыми всегда. Такие камины есть. Большой расход дров. Есть глубокое заблуждение, что дров в стране хватает. Это не так. Дрова уменьшаются, их все меньше и меньше. И вот этой зимой я уже читала в соцсетях такие крики о помощи владельцев даже банных печей, что алло, люди, у нас кончились дрова, и мы не можем нигде купить, помогите, кто чем может. Поэтому чем ниже будет расход дров вашего камина, тем меньше проблем и головняка всякого разного, связанного с заготовкой этих дров, вы будете испытывать. Есть по банным печам, есть печи, которые потребляют дров примерно в 4 раза, чем у нас принято обычно, скармливать банные печи. По каминам на 50% снижен расход дров. Это тоже очень хорошо. Затем еще одна из проблем, очень распространенных и очень неприятных, это запахи сажи, конденсат, криозот, прочее. Камин поставили, все замечательно, работает, но из него так пахнет, что просто некоторые владельцы заматывают этот камин в стрейч-пленку, чтобы только убрать этот запах. Запах крайне неприятный и неистребимый.
Есть ряд причин, в частности, это загрязнение дымохода и, опять же, устройство самой топки. Чем дешевле ваша топка, тем больше вероятность, что она будет у вас пахнуть. Чем дешевле ваш дымоход, чем больше в нем сажи, тем больше вероятности, что он будет пахнуть. Поэтому тоже, пожалуйста, учитывайте, что такие проблемы есть. Дальше есть проблема такая, как повреждение корпуса. Это бывает с кирпичными каминами и печами, когда у нас либо просел фундамент, либо что-то было сделано так, что корпус пошел трескаться, либо мы просто перетопили печь, и у нас корпус пошел из-за этого трескаться. Это проблема очень распространенная. В каминных топках, чугунных и стальных печах, ну, в основном в стальных это не очень часто бывает, а в чугунных, когда у нас некачественный чугун сразу изначально, то может из этой каверны появиться трещина. Либо может разойтись шов. Бывает все что угодно, не слишком часто, но бывает. И гарантия на эти случаи не распространяется. Поэтому вам продавец, допустим, чугунной топки или печи не сможет помочь. Это не гарантийный случай. Опять же, берите более качественно, смотрите, проверяйте. И не гонитесь за ценой. Либо ставьте камин со свечами, которые не стоят практически ничего, либо уж если решили вкладывать деньги в каминную топку, в печь, в банную печь, то поступайте разумно, осмотрительно и вкладывайте с умом, чтобы вам не было потом ни мучительно больно, ни мучительно жалко. Еще одна проблема – это отравленный воздух возле дома и внутри дома. Когда у нас все наши замечательные 10, 11, 12 видов газов, которые выделяются из полена при горении, не сгорают в топке, они проходят через дымоход и выбрасываются у нас в воздух возле дома. И потом долго висят этими вредными частицами и медленно оседают на траву, на деревья, на все, что вокруг, и мы этим всем дышим. Это отвратительная совершенно вещь, простите меня за такое слово, но вот этот воздух, он действительно отравлен, и он провокатор инфарктов, астмы и онкологии. Помните об этом, берите топку, берите камин, обязательно со вторичным дожигом, в котором сгорают все виды газов. Дыма над вашим из вашей трубы от вашего камина не должно быть видно. Это один из показателей чистого воздуха вокруг дома. Дальше, по уличному камину какие могут быть проблемы? Но после зимы, если у вас это сложенный очаг или, допустим, барбекюшка на улице, это, конечно, неопрятный внешний вид. То есть у нас попала вода, потом это замерзло, потом это оттаяло, снова замерзло, все раскололось, все это стало некрасиво. То есть, когда мы сложили уличный очаг или открытую барбекюшку на улице и не защитили их на зиму водонепроницаемым чехлом, то весной мы получим вообще не то, что у нас зимой, вернее, осенью ушло под снег. Это будут абсолютно два разных очага и две разных барбекюшки. И не в пользу красоты, конечно. Неудобство пользования в холодные сезоны. Но это вообще тема совершенно замечательная. То есть мы поставили беседку, построили там большой барбекюшный комплекс. Вот у нас наступает Новый год, мы собираем всех гостей. И перед тем, как гости придут, вооружаемся метлой, лопатой и пошли разгребать тропинку к этому делу. Потом таскаем кучу дров, дышим дымом, пока растапливаем все это дело, плюемся от сажи, и, наконец, все это у нас растоплено, и часа через 4 оно начало нам отдавать тепло. Здесь приезжают наши гости, и многим из них, поверьте, некомфортно сидеть в холодной беседке, наблюдая, как вы радостно бегаете вокруг своего, допустим, тяжеленного кирпичного барбекю, от которого тепла до сих пор нет, потому что зимой растопить кирпичную печь надо даже не 4 часа, а больше на улице. Вот. И людям просто не очень комфортно. Поэтому учитывайте тоже, что если вы хотите в холодные сезоны пользоваться своим уличным камином, приглашать туда друзей и проводить с ними действительно комфортные для всех вечера, исходите из этой задачи.
знаете, помните о том, что такая проблема есть. Дальше, при растапливании уличного камина, если он стоит у нас в беседке, конечно, у нас очень много дыма. У нас такой климат. Это не печник виноват, это виноват не дымоход, это климат. И он тоже не виноват, он такой, какой мы есть. Скорее, это наш косяк, что мы не предусмотрели, что такое может быть. Затем, если у нас опять же идет кирпичное барбекю, распространенная проблема – это растрескивание корпуса. Кирпич трескается, уличное барбекю трескается. Очень часто это происходит, особенно если беседка полуоткрытая, если у вас близко грунтовые воды, если земля гуляет. И если кто-то из вас клал уже уличное барбекю, допустим, печник кому-то клал, вы знаете, что печники не дают гарантию на кладку уличных барбекю, потому что как себя поведет эта система, они не могут предусмотреть, и они не берут на себя ответственности за ее поведение. Для того, чтобы четко понимать, что у вас будет, вам надо провести и анализ вод, и анализ почвы, и понаблюдать за всем этим, и тогда вы сможете понимать, что вам ожидать. Ну и опять же отравленный воздух возле дома, то есть гарантированно в кирпичных системах газы не сгорают, все это выходит в воздух, выбрасывается в воздух, всем этим дышите и вы, и ваши дети, и ваши гости. Дальше, проблемы банной печи. Прежде всего, это большой расход дров. Как я уже говорила, есть банные печи, которые съедают, например, 12-15 килограммов дров за одну протопку, а есть, чтобы подготовить парную к пользованию. А есть банные печи, которые съедают 30-40 килограмм дров за ту же самую работу. Поэтому, если для вас дрова важны или вы не хотите возиться с этим процессом постоянного подкладывания дров в банную печь, то ищите печь, которая экономно съедает дрова. Дальше, слишком высокая температура в парной, возникает эффект гриль. То есть, когда у нас кожа красная, мы румяные, замечательные, и, по сути, наша кожа просто обожжена. Нет пользы ни коже, ни телу, ни нашему организму, ни нам самим. Затем, металлическая печь, когда у нас стоит, это запахи раскаленного металла в парной. В парной должно пахнуть травами, смолами, всякими вкусностями, но никак не раскаленной железкой. Ну и опять же отравленный воздух возле дома, когда у вас печь банная не сжигает все газы из полена, она все это выбрасывает в воздух. Я об этом уже говорила. Ну, пока все, на это видео все. Оно получилось немножко длинным, но дальше немножечко идет покороче, хотя как знать.